Приключения городских девчат в Вилюйском Улусе на финишной прямой. Осталось всего пара испытаний до долгожданного возвращения домой. Все эти дни на ферме Люксюгун наши участницы дружно обитали в доме с работниками фермы. Давайте заглянем к ним в гости и посмотрим, как они вместе жили. Hello. Это кроксы от этого, да? От какашек. Это моя Скажи-ка. тумбочка импровизированная. Просто табуретку забрала и все туда составила. А у меня ничего интересного, у меня подушка из кофты, потому что я не могу без кофты. И уже целый мешок навозных грязных вещей, но, наверное, я его сожгу, либо выкину. Я не знаю, что с ним делать. Это я придумала, кстати, сделать из стула тумбочку. Тут у меня парфюм, SPF, лак для волос, украшения, зеркало. Все по минимуму, да? Да, и внизу у меня косметичка лежит. Вот. Кровать заправленная. Тут я уже подготовила вещи для испытания. Чемодан у меня уже собран, потому что я очень сильно хочу в город. Я уже мечтаю, что мы завтра поедем. Если мы завтра не поедем, я не знаю. Это мое спальное место. Я тут сушу полотенце. У меня нет такой полочки, поэтому все тут. Я сплю с оводами дохлыми. Я сейчас открою. Я закрыла, потому что мне холодно стало. Почему? Боже мой, сколько же у них баночек красоты! Но благодаря им девчата всегда выглядели на все 100%. Я привожу себя в порядок, что делаю каждый день, чтобы в кадре быть красивой, и ем свои сухофруктики. Стараюсь, чтобы у меня была энергия, потому что аппетита нет. Мы голодные, но аппетита почему-то нет, поэтому как-то орешками и сухофруктами я пытаюсь наполнить. Еще у меня есть витамин С, еще у меня есть Магза B6, чтобы успокоиться, чтобы поддерживать состояние. Потому что все равно мы устаем очень сильно, физически устаем, морально тоже устаем. Уверены, дни на ферме навсегда останутся в их памяти и даже будут вызывать ностальгию. У нас весело, и мы, кажется, завтра уезжаем. Немножко будет обидно, конечно, как-то. Вообще нет. Мне да, потому что я представляю, что меня там ждет, и такая, нет, не хочу. Одной, да? Люксембург. В последний день на ферме девчата снова отправляются исследовать окрестности. Куда же они держат путь на этот раз? Что за испытание их ждет? Мы едем в Якутск. Ага, есть. Рано ты, Айна, собралась домой. Настало время увидеть поистине впечатляющее явление – вилюйские тукуланы. Если вы думали, что тукуланы есть только в Хангаласском улусе, то вы сильно ошибались. Не менее красивые песчаные образования можно увидеть в долине реки Вилюй. Белоснежные вилюйские тукуланы ничем не уступают пустыням Африки и Азии, но они необычны тем, что с ними соседствуют полноводные озера. Например, озеро Эйм. Куда прибыли наши участницы? Что же их здесь ждет? Девочки, добро пожаловать на прекрасную речку Эйм. Как вы видите, помимо красивых пейзажей, здесь должна быть рыба. Есть ли она тут, мы узнаем чуть позже. Ну и, конечно, девочки, это все будет оцениваться по баллам. Каждая пойманная вами рыба, неважно какого размера, принесет вам целых 5 баллов. Это делается для того, чтобы вы могли еще как-то изменить финальный ход событий. То есть теоретически, если вдруг вам сегодня повезет, вы можете спокойно заработать, может быть, 40, а может быть и более баллов. Выбираем себе, пожалуйста, удочку. Здесь их несколько видов.
Вот это да! Рыбалка на фоне такой песчаной красоты. Девчата, я вам даже немного завидую. Интересно, как вы справитесь с очередным вызовом? Конечно, первым делом нашим дамам нужно показать мастер-класс по ловле рыбы на спиннинг. За это дело взялся хозяин фермы «Люксюгун» Сидор Ионов. Первая рыбка! Все правильно, первая рыбка у хозяина. Обалдеть, она очень большая. Окунь! Не кричите, пожалуйста. А кто поймал? Не я. Сидор Ионович поймал сразу же. Ничего себе! Сидору Ионову удалось поймать окуня с первого заброса. А куда складывать рыбу потом? На землю? Ну, надо было ведерко, конечно. Есть, ведерко есть. А есть, все хорошо. Вот так держишь, да? А еще крути. Знак хороший, значит, рыба здесь точно клюет. Ну что, девочки, приступаем. Как там говорят? Ловись, маленькая большая рыбка. Первое время девчата еле как управлялись с спиннингом. Блесна то и дело застревала в озерном иле, но наш доблестный хозяин фермы каждый подходил и показывал, как пользоваться снастью. И вскоре азарт захватил наших прекрасных рыбачек. Самый дальний заброс блесны удался Карине. Но вот с наматыванием лески у нее явно были проблемы. Движения девушки были слишком быстрыми, что даже съемочная команда не удержалась от комментариев. То я просто подумала, что они смотрят не на цвет, а на то, как быстро вот эта вот штучка двигается. Не. Они должны успеть же схватить. Во. Есть первая рыба. Рыбацкая удача улыбнулась Люции, да еще и в виде огромной щуки. Вот это улов. А что там? Щука! Эмоции самой девушки просто бесценны. Не дергай. Ага, не карай, старый рыбок у тебя. Нормально я стала. Ура! Ура, спасибо, рыбка. Да, удочка. Ай-ой. Вторая рыба – это окунь. 5 баллов зарабатывает Айна. А вот железная леди проекта Эмилия явно не в восторге. В ее взгляде читается лишь раздражение и досада. Тем временем Юлианна решила обойти озеро со всех сторон. Пока остальные нервничали и метались из стороны в сторону, Айна, стоя на одном месте, вылавливала рыбу одну за другой. Я же говорю, я не пропаду. Постоянно могу дрова колоть и рыб поймать. А вот у Карины пока что ни одной рыбы. Зато она уже успела сломать блесны на 2 удочках. Настоящий рекорд. Моя любимая цифра 3. Я надеюсь, это правда. Что вот третья удочка. И удача улыбнется. Удача наконец-то улыбнулась и Эмилии. У нее окунь. Но она маленькая у меня, бедная. Промежуточный счет. 1 рыба у Люции, 3 у Айны и 1 у Эмилии. Юлианна и Карина пока что по нулям.
Похоже, Байнай сегодня благоволит Айне. У нее уже 4 рыбы и все окуни. Все, час на ловлю рыбы истек. Пора подводить итоги. Ну что, девочки, поздравляю вас с успешной, ну, у кого-то не очень успешной рыбалкой. Эмоции я слышала и видела ваши по берегу. Я думаю, услышали даже и сами рыбы, ваши визги. Молодцы, умнички. Мы видим результат ваш вот в этом баке, да. Ну, конечно, красавица щука. Ну, я не знаю сколько, килограмма 1,5-2. Люция, это твоя добыча, твой трофей. Здорово. И еще один результат – это 5 штук у Аины и 1 штучка у Эмилии. Ну, напоминаем, что мы даем за каждую рыбу, неважно какого размера, 5 баллов. То есть сегодня просто бомбанула у нас Аина и заработала 25 баллов. Такого еще за историю реалити-шоу не было. Молодец, умница. Ну и сегодня на ужин у вас будет рыбка, собственно, выловленная. Я в шоке. Я впервые порыбачила. Да, это моя первая попытка. И она, конечно же, положительные эмоции. Я поймала 5 рыбок. Я не знаю, как они называются, но сказали, что, как сказать, ну, хорошие рыбки. Вот. Я довольна. Это значит, что по-якутски бая найдахави. Вот. Мне повезло сегодня, я поймала щуку, самую большую рыбу, это моя первая рыба в жизни, я вообще счастлива, но в моменте, конечно, испугалась, она очень большая, у нее очень большой рот и голова, это было страшно, но у меня получилось, я очень рада, все супер. Это моя вторая рыбалка. Вначале у меня ничего не складывалось, я уже начала психовать. У меня еще проблемы с удочкой были, потому что я не знаю, как этой удочкой пользоваться. Я даже не знаю, как она называется, она, кажется, по-другому называется. И вот, потом я стою, разговариваю с операторами, они уже надо мной смеются. И я потом опрокидываю, они уходят, а я рыбку поймала. Ну, всего лишь одну, но ничего, в следующий раз, надеюсь, поймаю больше. У меня все. Я ни одну рыбу не поймала еще. Я потеряла время где-то минут 10, наверное, мы не могли с оператором вытащить. Удочка зацепилась об дно, и мы долго ее вытаскивали, но вряд ли, если бы этого не случилось, я бы хоть что-то поймала. Моя первая рыбка в жизни меня еще ждет где-то впереди, значит, все. Моя первая рыбалка. Ну, я не поймала ни одной рыбки, но были очень смешные ситуации, когда у меня все путалось. Я меняла удочку 2 раза, и на 3-ю я взяла огромную. Я прям до последнего надеялась, что у меня все получится, но ничего страшного. Я очень рада за девочек, особенно за Аину, которая вот поймала 5 рыб. Это вообще очень сильно, вот в первый раз. И 5 рыб, я вообще восхищаюсь. Больше я не хочу заниматься рыбалкой. Рыбный день продолжается, и мы возвращаемся на ферму Люксугун. Девочки собрались вокруг огромного стола, перед ними разделочные ножи и кастрюля с неизвестным содержимым. Мое самое любимое испытание, сразу говорю, это, ну вы уже, наверное, догадались, чистка карасей. Живые нет! Живые, естественно, девочки, ну вот только с озера привезли. Ну, я думаю, вы у нас все хозяюшки, прекрасно понимаете, что рыбу нужно что сделать? Сначала очистить. Что еще нужно сделать, девочки? Этот. Желчь убрать, правильно, чешую убрать. Ну и, собственно, вечером у нас, надеюсь, с помощью ваших золотых ручек будет вкуснейшая уха из карася, да еще и жареные карасики будут. Я предлагаю вам взять по одному карасю, подходите, разбирайте. Не успело начаться испытание, как у Юлианны уже глаза на мокром месте. Перед ней моральный выбор – убить рыбу или оставить ее в покое. Люция тоже не в восторге, но, как известно, карасей лучше всегда чистить в полуживом виде. Нет, ну я потом убить.
Переборов ужас, Юлианна все-таки решается достать из емкости карася. Давай, пошла. Ой, мамочки. Мамочки, они тебя психуют. Так, хорошо. Следующее. Теперь очередь Люции. Справится ли она со своими эмоциями? Пошла. Все. Ну что, девочки, теперь самое главное – снять чешую. Поехали. Время действовать, девочки. Очищать чешую следует с хвоста. При этом держать рыбу нужно за голову, а живую вообще за жабры. Видимо, Эмилия и Айна знают, что делать, поэтому они моментально приступают к делу. А вот Юлианна, Люция и Карина все еще в шоке. Аина молодец, почистила. Клади рядышком. Как-то очень интересно чистит у нас Эмилия. Просто вот от себя, понимаете? Вот, посмотрите, как настоящая леди. Зачем, собственно? Посмотри, она не на себя, как делала Аина, правильно, а от себя она чистит. Айна и Эмилия уже на шаг впереди, а остальные все еще не могут собраться с мыслями. Юлианна сквозь слезы пытается взять себя в руки. Сквозь слезы. Юлиана. Она еще живая до сих пор. Они очень живучие, я тебе скажу больше. Она будет живая, даже когда ты ее будешь жарить на сковороде. Карина, набравшись смелости, также подбирается к своему карасю. Осторожно ножом! Ты чуть Люции глаз не выколол. Ой, осторожно, Карина. Нож – это не игрушка. А это руками? Наоборот, поставь ее мордой вперед. Морда вот вперед. Да, правая сторона, да, правильно. Руками? Да, руками. Осторожно, она может лопнуть. Вот если ты сейчас достанешь цельную желтенький пузыречек, то твое задание будет зачтено. Наконец-то Айна и Эмилия переходят к следующему этапу – извлечение желчи из брюха карася, стараясь не лопнуть пузырь. Это требует концентрации. Если пузырь с желчью лопнет, то испортит вкус рыбы. Вытаскивай прямо эти кишки все. Вот снизу зацепи их, и ты увидишь, там есть кишка толстая. Вот она, да? Покажи-ка. Так. А ты еще не подцепила, да? Я думала, тоже... Нет, это вкусная вещь. Это вкусная вещь. Это кишки, которые надо тоже пожарить. А, вот! Это? Так, осторожно, не дави на нее. Вот. Так, подожди, посмотрю. Нет, это же просто... А, вот, правильно, нашла. Молодец, вытаскивай ее вместе с кишкой. Осторожно, где она потерялась? Вот. Да, все, молодец, отрезаешь вот эту часть. Тем временем попытки Карины подобраться к рыбе становятся все более отчаянными. Все, да? Да. Или вот это тоже пузырек? Хватит, остановись, понравилось ей. Нет, не понравилось. Она до сих пор дышит. До сих пор дышит, да. Я же говорю, вы и на сковороде будете жарить их, они тоже будут живы. Посмотри. Прости, пожалуйста. Я просто покопалась у тебя тут дворка. Эмилия справляется на ура, а Айна все еще ищет желчь. Остальные? Ну, они все еще в процессе. Эмилия и Айна завершают испытание, а Юлианна наконец-то заканчивает очищать своего карася от чешуи. Настало ее время заглянуть в богатый внутренний мир рыбы. Прости, пожалуйста, прости меня. Карина решается на крайние меры. Это выглядит как сцена из фильма ужасов. Карина, я думаю, защитники животных сейчас просто вздрогнули у экранов телевизора. А дальше что ты будешь с ней делать? Сейчас дочищу. Она так неприятно. Закончу начатое. Я же тебе показала, она мягкая. Юлианна с каменным лицом и с лопнувшим пузырем с желчью завершает задание. У тебя лопнула. Да, у тебя лопнула. Смотри. Ну, когда ты доставала ее, она лопнула и растеклась по всей рыбе. Теперь она будет горькая. Остаются Карина и Люция. Почему ты ищешь желчь в хвосте? Она у изголовья, вот возле головы она в начале здесь. А ты тянешь снизу. Зачем? У тебя она в начале наверху. Ну вот, она у тебя осталась в этой мякоти. Ходячие мемы, дорогая. Лучше, да?
Да, я даже вижу отсюда, ты нашла ее. Молодец. Испытание завершено. Но Люция так и не притронулась к своей рыбе. Итоги. Эмилия 5 баллов, Айна 4 балла, Юлианна 3 балла, Карина 2 балла и 1 балл у Люции. Все. Молодец, девочки. Поаплодировали сами себе. Вы это сделали. Накормить друг друга вы сможете. А, Люция, а рыбу-то ты вообще ешь? Ни в каком виде? В редком виде. Ну, в смысле, суп ешь, суши. Ем только стейк. Стейк, то есть. Ну, ты понимаешь, что стейк тоже проходит через все эти процедуры. Почистить я могу. Увидеть. Так она у тебя Уже мертвая. мертвая? Нет, она дышит. Ну вот. Даже у Аины же дышала после чистки. Ну, посмотри на Юлиану, она тоже была таких же принципов, но она справилась. Все, девочки, спасибо вам. Остались считанные часы до отъезда домой в Якутск. И напоследок мы решили провести тест на эрудицию. Вопросы касаются жизни на деревне, сельского хозяйства и якутских обычаев. Посмотрим, кто же из них наиболее смекалистая. Всем привет! Сегодня мы подготовили экспресс-опрос для наших городских девчат. Мы хотим проверить, насколько вы интеллектуально развиты. Готовы? Так, девочки, я задаю вопрос. Ваша задача сразу ответить. Время на раздумывание нет. То есть первый ответ, который пришел вам в голову, он должен оказаться у вас на бумаге. Понятно? Если у вас не хватает маркеров, вы написали и передаете. Самое главное, друг другу не подсказывайте, потому что это ваши личные баллы. Ну и, конечно, вопросы будут про что, девочки? Деревню. Про деревню и деревенский быт. Согласны? Все, поехали. Итак, сколько раз в год рожает корова? Быстренько. 1, 2, 3. Показываем. И фиксируем результат. 1. Прочерк. 15. 2 и 2. Сколько раз в год рожает корова? Ну что, мы фиксируем результат. Но 15 раз в год родить, наверное, будет сложно. Ты понимаешь, да? Хорошо. Ладно, вообще нет представления у Карины, да? Вообще нет? Ну, девочки, хочу обрадовать Люцию, потому что правильный ответ 1. Действительно, у коровы длительность беременности – это примерно как у нас, у женщин. Точно. Этот факт вы должны запомнить на всю жизнь. Правильно. Все, поехали дальше. Как называется кухонный помощник, с помощью которого из молока вручную можно сделать сливки? Поехали. Быстро-быстро думаем, какой кухонный помощник есть у нас. Ну, не у всех, но у наших предков он точно был. Итак, 1, 2. У наших предков, да. И у ваших тоже. 3. Стоп. И тык. Нет. Прочерк. Поздно. Не считается, моя хорошая, поздно. Первый вариант ответа был неправильный, а второй был правильный. Прочерк, Карина, ладно, если что, обращайся, хорошо? Так. Я где-то слышала это название, как это якутское название. Да, по-русски переведи, что это. Все, но это неправильно, ладно, неважно. Венчик-миксер, моя хорошая. Ну, возможно, конечно, упорно, с усилием, там, лет через 5 ты, возможно, можешь этого добиться, но это неправильный ответ. И, соответственно, у тебя, Эмилия, нет правильного ответа. А правильный ответ был сепаратор. Я же сегодня говорила про это. Говорила, но не вспомнила. Что делают пчелы зимой? 1, 2 и передаем фломастер. 3. Не знаешь? Знаешь или не знаешь? Ой, ну вы классные, конечно. Спят. Правильный ответ. Спячка. Правильный ответ. Отдыхают. Они, в принципе, не напрягаются. Неправильный ответ. Спят. Умничка. И здесь
просто даже не подумала, да, об этом? Молодец. Ну и не надо, это лишняя информация. Поехали дальше. Внимание, сложный вопрос. Как называется процесс появления на свет теленка? Поехали. Теленок, когда рождается на свет, как это называется? Человек, когда рождается, это у женщины происходят роды. А у коров, как это называется? Итак, поехали. Раз. Поехали. Вариантов. Пишите, что думаете, а вдруг повезет. 2. Поехали. 3. Ответ. Роды. Рождение мимо. Прочерк мимо. Отелилась. То есть процесс, как называется? Нет. Короче. Отепление, Арина. Отел. Ну, засчитаем это правильный ответ. Молодец, умничка. Итак, в честь какой страны назван трактор, популярный у сельхозработников? Вспоминаем все страны, и авось повезет. Но мы должны понимать, когда появился трактор. Возможно, где он проявился. Пиши, а вдруг повезет. Итак, внимание, раз. Юлиана что-то активно написала. 2. И, девочки, и напиши любую страну, что в голову пришло. 3. Стоп. Итак, Ксинтай. Молодец, ты права. Шутка. Ямаха. Умничка. Ну, ты хотя бы ее переплюнула. Но это тоже мимо. Это мимо. Советский Союз. Но ты примерно была рядом. Но это неправильный ответ. И у тебя Россия, тоже, милая моя, неправильно. Трактор назывался, девочки, Беларусь. Знала? Вспомнила. Ну, бывает и такое. Так, не расслабляемся, поехали дальше. У молока... подождите. Из молока какого животного делают кумыс либо кымыс? Быстро. Раз. И даем возможность написать. Юлиане, стоп. Поехали. Лошадь. Правильный ответ. Ад. Правильный ответ. Корова, милая моя. Из молока коровы этого не делают. Ну, типичная городская девчонка, по-моему, да? Хорошо. Корова тоже нет. Из коровы делают такой напиток, который называется бырпах. Лошадь, молодец, умничка, Эмилия. Девочки, поехали дальше. Каким традиционным занятием занимались якуты издревле только после 13 июля? Поехали. Раз. Что они делали? 2. Не переживай, мы тебе дадим время. И пиши, моя хорошая. 3. Наконец-то, скажите. Так, стоп. Первое. Сенокос. Умничка, верный ответ. Господи, собирали урожай. Ты, моя хорошая. И мимо. Сенокос. Наконец-то. Мы в теме. Сенокос умничка, сенокос умничка. Но достаточно легкий вопрос. Так, а теперь быстро соображаем, девочки. Это легкий вопрос. У коровы теленок, у козы козленок, у курицы цыпленок, а у овцы... Поехали. У овцы раз. Вслух не говорим. 2. Наверное. И пиши, ответ какой у тебя есть. И пиши, прочерк ставь. 3, стоп. Теперь попробуем подумать, хорошо? У коровы теленок, понятно. У козы козленок. У курицы цыпленок. А у овцы барашек. Это мимо. Это ее муж. Это ее муж. Овечка, это же и есть овца. Мимо. Вторая овечка тоже овца. У тебя пробел, у тебя овечка. Девочки, да неужели вы не знаете? Программа
без понятия. Начальная школа, милая моя. Итак, у овечки-то. А в ресторане что никогда не ели? Каре? Ягненок! Ягненок! О боже. Так, теперь вспоминаем якутскую корову, девочки. Какая часть якутской коровы значительно отличается по размеру от других пород коров? Девочки, по размеру. Значит, у якутской коровы что-то в размерах отличается от стандартной коровы, которую мы видим на картинках, либо в других регионах. Что может у нее отличаться по размеру? Соображаем, либо пишем варианты, которые пришли в голову. Итак, раз. Что у нее отличается по размеру? 2 и 3. Стоп. Итак, рога. Мимо. Мимо. Ответ скажу чуть позже. Это что такое тольще? Кожа толще. Толще. Ты моя милая, умничка. Но это неправильный ответ. Ноги и спина. Нужен один ответ. Подчеркни, какой ты выбираешь точный. Ну, как у якутских девушек, наверное, да? Ну, такая параллель возможно тоже. Ноги, молодец. Голова и ребра. Девочки, завтра с утра обязательно прогуляйтесь по территории нашей экофермы. И у нас есть якутские коровы. Это не вот эти рыжие красивые буренки. Якутская корова отличается сразу. У нее очень короткие ножки. Она низкорослая. Запомните, вы ее увидите сразу за версту. Девочки, сколько раз в год корова сбрасывает свои рога? Поехали. Да. Сколько раз в год? Поехали. 1, 2 и 3. Девочки, ответ. 0. 0. 5 раз. Это опять как якутские девушки или какая параллель у тебя? 1 и 6. 6 это больше, чем 5. Ты у нее посмотрела, наверное, подумала, что тебе надо просто цифру больше поставить, да? Каждые 2 месяца сбрасывает. Ну, ты представляешь, что бы тут было тогда? Просто поле чего? Правильно. Девочки, ни разу. Молодцы. Девочки, ну если честно, вы огромные молодцы. Давайте поаплодируем. Девчата старались отвечать на вопросы как могли. И хоть не все их ответы были верными, лучшей оказалась Люция. Она забирает 5 баллов. На втором месте наша учительница Юлиана с 4 баллами. Далее идет Карина с 3 баллами. А Айна и Эмилия получают по 2 балла. Вот и завершились, девчата, ваши приключения в деревне на живописной и гостеприимной ферме Люксугун. Эти яркие и насыщенные дни точно останутся в вашей памяти надолго. Но пора возвращаться домой и пройти последнее испытание. Кто же станет победительницей 2-го сезона реалити-шоу «Городские девчата»? Увидимся через неделю на финале. Не пропустите!